привозили шестого под именем Юлиана Рудько. Потом подошел еще один, говорит, что ты рассказываешь, что? И она замолчала просто-напросто. Потом его забрали и увезли. Куда его увезли, никто не знает. А его уже нет. Ну вот мы, мой частный детектив в данный момент будет разъезжать по тем адресам, которые нам дали, по областям. Мы докопаемся, от откуда они, где родом. Это же не проблема откопать. Если мы знаем, же один там Стернополь, один Черновиц. А что у нас постоянно приховывают? ну все равно, что они говорят, там два кордовца загинуло. Ну почему вот какой сенс у них говорить, что было там... Корд был спецподразделения было. Почему не говорят, что да, действительно, это был единственный корт, там больше не было никаких подразделений? Они бывшие бергамцы. Зачем скрывать? Зачем давать следственный эксперимент человека, который вообще не был там и, и что-то он там проводит? В прокуратуре, следству, если вы какую то информацию запутаете, А вы с вами делитесь Нет. информацией? Нет. А вас допытывали? Чи, там, ну, Значит, да, вы... Первый подводить. раз меня вызвали это где-то после смерти сына, спросили, где он жил, какого он, как вы можете его характеризовать, и все больше меня ничего не спрашивали. Все. Когда пришел на службу, где служил, и все. И вот, слава богу, уже сегодня какое шло, нас никогда не вызывали, хотя я являюсь потерпевшей стороной, мне должны показывать документы, должны показать фото, все. Никто не хочет. Я начал задавать следователю вопрос, снимали ли вы следы. Он так посмотрел, говорит, не знаю. Если вы скажете, что сотрудники Форда могут отстреливать, вы не боитесь, что на вас тоже может быть? Да и что будет? Ну убьют, ну тут что, как говорится. Дальше будут продолжать. Меня убьют, следующий возьмется. Мы не остановимся. Но до вы чувствуете, что поп... за вами есть какая Ну, я не знаю... Там За вами стажа, или вам еще что-то Нет, я даже на это не обращаю внимания. Я спокойно еду к княжище и ночью, и днем. Я ничего не боюсь. Я проходил 10 лет участковым от села до села. Я прошел 60 тысяч километров. 22 километра, у меня 11 сел Я никогда не ездил на машине, я ездил пешком. Ночью, днем ездил, никого не боялся. Хоть и есть и наркоманы, и убийцы. И... Так что бояться, бояться кого-то это... Можете, будь ласка, нам еще раз про хитрое расследование, как вы взагалі оцениваете, и про свое власное расследование? Можешь снимите? Да, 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 давай, Пожалуйста. Переверните, вы кажете, что цей дом будинок шли 22, на который я подал заявление на хозяйку притянуть ее до криминальной ответственности за кивель в ВДСО. Почему? Объясняю. Если она заявляет, что в ней не было ничего украсть, а сейчас срабатывала цинизация. За выезд, цинизацию надо платить 300 рублей. Почему она не приехала до охраны, не сняла его стабилизация, раз там не было чего-то охранять, и не сообщила, что, ребят, у меня срабатывает стабилизация, приедьте, пожалуйста, починить. Последний раз к ней приезжали, это когда их убили моего сына. Перед этим только в сентябре месяце сработала стабилизация этого дома. Я хотел бы с ней встретиться, чтобы она мне показала документы на это хозяйство. Знаете почему? Потому что это не ее дом. Это дом прокурора Черниговской области. Это не ее дом. Вот я хотел, чтобы она приехала, показала мне не, не паспорте прописку в княжище, а именно документы полностью на дом. Что это именно земля на ней, именно дом на ней. Мы нашли ее в интернете, мы нашли, как они живут, у нее есть дочка, есть сын. Мы про нее все знаем не проблема. Но иметь такой дом, содержать этот дом, у нее не хватит сил. У бедной, как она говорила, я бедная продавщица. Ну, это Луценко сказал, что по улице Тихо я проходила операции. Это областная прокуратура первый день, как говорится, высадил десант в княжище что можно после их десанта там найти? Ничего. Десять часов они копают, и после них находят и патроны, и гильзы, и пули. Все, что положено, можно найти, но только что-то они не могут найти. Десять часов, и после еще копались. Следующая картина идет с леса. Как говорят, никто не стрелял. То есть здесь видно, как вот фара нижняя разбита. Значит, получается, с леса, с леса тоже и шла стрельба. Активная, как это говорить. Не то, что говорит, я спрятался, думал, чтобы меня еще не зацепило. И шла война со всех сторон. Как афганец сказал в селе княжище. Спросил соседа, говорит, а дальше что вы слышали? Говорит, одиночные. Но это, говорит, уже убивали мертвых, добивали. А это, еще? это куртка, которую мы нашли в селе княжище. Кордовца, да? Кордовца, Или кто он там, кордовится, или еще кто. Да, в доме там есть и кровь есть. Вот это здесь мы вытащили. 7,60 дней. У меня еще один вопрос. Много разных версий. Что, что там произошло? Ну, понятно, что там, там мало вероятно, что произошло спецоперация. Нет, там произошла очередная кража дома. 22. Кто, кто хотел украсть в дом, как там? Там ваш сын приехал туда по вызову с пульта Нет, не с пульта, там они когда ставят пульт на охрану, они еще ставят э, на телефон. То есть, когда замкаешь, идет на телефон. Пришла на телефон, они выехали. Когда сын подъехал, то увидим следы. Он набирает дежурного, говорит, здесь есть следы и есть проникновения. Они звонят, Сережа, не лезь, сейчас выезжают в группу. Ну, сын пошел смотреть с Николаем за дом, смотрят там следы. Он набирает, смотрит, что начинают мелькать это самое, он звонит, ребят, говорит, перекрывайте лес, пять человек выпрыгивают с дома. И тоже выходят в машину, говорят, только следы, что он туда. А двое, видно, когда они пришли сюда, двое прибрались в той заброшенный дом. То есть это вот эти вот бойцы корда, они пытались ограбить? Да. Ну кто может ограбить дом, как не сотрудник полиции? Да надо, не надо там, надо просто узнать, где сосед, как соседи спят, и как мы... Вот я, дельничный инспектор, сейчас меня приведите в Хмельницкую область, где я работаю. Я вам могу показать каждого богатого своего человека. Видите, еще раз, ваш сын, он в полиции работал да. или в корпе? Нет, Это в полиции, в охране. Еще раз, вот можете всего. восстановить, вот, как сейчас вы говорили, хронологию событий, что, зачем произошло, как это было со стороны ГПУ и как это Значит, было на самом деле? Значит, мой сын звонил мне и говорил, папа, говорит, в Княжище грабят богатые дома. Как их остановить? Я ему говорю, Сережа, когда вы их не остановите, пока не будет засады там. Тогда можно их выловить. Но вы, как охрана, вы не имеете права это делать. Это не первая кража. Там даже выносили... Там была охрана, наняли. Ну понятно, что именно в тот день происходило? Ну в тот день сработала сенсация они выехали, задержали двух преступников, я их иначе не могу назвать. И после этого была данная команда на расстрел и своих, и чужих. Если вы знаете, в интернете, в интернете есть под названием, по-моему, она написалась Луиза или... Ну то есть там такая, ладной термин. Вот, прошло по интернету, она выложила статью, очень хорошую, про нашу милицию, но на словах бандитского, как говорится, это само. Вот. Понимаете, дело в том, что когда я, мы приехали на похороны, я увидел, что начальник водосвода даже удивился. На похороны пришли не только простые люди. Ну и наркоманы, и бары, и даже фанаты Киевского Динамо дали деньги на Сереже на похование. Хотя наше министерство пообещало деньги, до сегодняшнего дня их нету. Собрали бедного сотрудника полиции по всему Украине, который зарабатывает 33 тысячи э, гривен в месяц. Они с них сорвали по 100 гривен, и до сегодняшнего дня они не перечислили родственникам погибших. Хотя нам присылают девчата, с ВДСО спрашивают, мы говорим, ребят, звоните начальству, мы, люди, говорится, дадут, дадут, не дадут, слава Богу, руки, ноги есть. Я пенсію получаю. Ви можете ще нам розповісти, мо просто трошки пізніше підійшли стосовно свого розслідування, як з яким ви сьогодні вийшли на секунду і розповідали, зокрема, і про те, що кордівці так грабували будинки от в княжичах. От з слов, взагалі, про прохід свого розслідування? Ви я вам вже говорив, що кордівці приїхали перші в княжичі на засаду. одного из дома. И сказали, что будет засада, будет грабить дом. Дом вообще находится в другом улице. Не на улице Тихие, не на улице, где расстреляли моего сына, а вообще в другой стране, это ближе к дому обокраденного гражданина Бой. Это получается, там грабили и хоккеиста дом. Ну, там я много выяснил, кого грабили именно. Даже 8 числа, в сентябре месяце, был ограблен дом с Княжище, приехали сотрудники хорда, связали его, вынесли. И он одного из них узнал, это Малецкий, то еще с бородкой. Вот он говорит, я узнал. И получается, что дали команду на расстрел. И 30 пуль прошло от моего сына. Что, с какой целью все это было организовано вообще? Зачем? Убийство? Ну да. Много знали. Потому что мой сын разговаривал по телефону с девушкой в той вечер, То есть утро, это получается 4.010 там. Он позвон... Она позвонила ему, говорит, Сережа, ты где? Он говорит, я выезжаю до дома. Они договорились там встретиться, кофе пить или что там, я не знаю. Но. Она ему позвонила, он говорит, она говорит, слышу в телефоне голос. Начальник, давай разберемся и разойдемся. На что мой сын сказал, не шел бы ты, мат, сиди и жди своей участи. Она говорит, Сереж, с кем ты там разговариваешь? Она. он говорит, не заморачивайся, я уже выезжаю. И в этот момент подъехал этот синий бусик, открылась дверь и стали стрелять по моему сыну. Кто в нем был? Да все были кордовцы. Они вели эту машину, нашего сына, и первый экипаж вели с Княжеского двора, с бара. Стали за ними преследовать. И просто поступила команда на расстрел, и начали их там расстреливать. То есть еще раз, первыми э, в этот дом, правильно, приехали... То есть мой сын с водителем... Оперативники? Никол... Или это... Нет, это не оперативники, они там сидели с первого числа. Полицейские. Полицейский наш охрана приехала первой на вы на Полицейские. Свободу. После этого приехали кордовцы. За ними приехали кордовцы, расставили своих. Машины, как я вам показывал, по схеме там Я поняла, сколько было изначально человек с вашим сыном вот приехало? Два. Их было водитель и Сережа. Потом они позвонили, выехало еще 4 человека. То есть Женя, выехал. да, Женя, Валентин, да, Женя, Валентин, и что там ответственные... От, То есть, э... и еще раз, на месте находилось двое полицейских, Реально. они вызвали еще четыре. Подкрепление, потому что есть И ну? пока ехали полицейские, приехали в это время же и кордовцы. Нет, они приехали... Нет, за первой машиной кордовцы приподъехали, расставили машины. За и... машиной вашего сына, сына кордовцы. Кордовцы стали кордовцы, вот да. здесь, на Радужной, одна, одна возле леса, а эти уже стояли. Валецкий со своим товарищем сидели здесь, а этот сидел здесь. Пять человек, семь человек здесь находились. Они уже грабили дом. Когда эти подъехали, начался этот разговор, они начали вести расстрел. Так дом на самом деле грабили или не грабили? Да. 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 Злом был дом. Злом был, как она первоначально сказала, что их и картины дорогие и пыль а потом уже сказала что не пыль не было стертой, и картины дорогие а просто эксклюзив Хорошо, покажите еще раз где именно, какой дом оборон. вот дом 22 здесь же произошла перестрелка вот, вот здесь. здесь вот перестрелка то есть вот здесь вот сидел майор со своим товарищем и вот, и вот здесь его и убили а до машины принесли. Я слишком много рассказываю, а то могу не дожить, а может и вы. Сергей, а сегодня на этой комиссии еще могут Здесь мы, допустим, нас пригласили с областной mm -hmm. на заседание. Должны были быть областная прокуратура, генеральная прокуратура, Ви ну, мали доповідати про хід да. слід для депутатів обласної да. ради, да. але ніхто не прийшов Нет. і єдиною стороною вибуховою. Да. Більш нікого тут пов'язано з сня, княжичами немає. Да? Ніхто не тобто ви всю цю версію розказали страхотию да. і да. депутати вас послухали, да. задавали якісь запитання? Так, да. були питання, задавали питання. Я сказав, що я буду добиватися до комісія, от,